Совсем недавно в Apple сделали ветряную зарядку. Инженеры из Купертино долго думали над тем, как помочь людям, у которых нету под рукой электропитания. Сейчас я покажу, как работает эта чудо-зарядка. В комплекте идет USB-C, а второй Lightning. Один конец провода мы устанавливаем в нашу ручную зарядку. Второй конец мы устанавливаем в смартфон. У нас получается вот такая схема. Складываем зарядку вот так, датчик сенсора оставляем наверху. Сила ветра зарядит наш смартфон. Чем больше силы ветра, тем больше будет заряда. Мы садимся на самого мощного дракона и перестаем верить в сказки. Просто подключаем зарядку к сети и заряжаем свой смартфон.